В 2024 году объем мировых пассажирских авиаперевозок впервые превысил показатели доковидного 2019 года. Полностью восстановила полеты и авиакомпания «Туркменистан», но вместе с этим резко повысила цены на билеты. Вот вам для сравнения. В октябре 2019 года слетать туда-обратно в Дубай можно было всего за $82, а в августе 2024 билет только в одну сторону стоил уже $200. Но еще сильнее выросли цены на самые популярные среди граждан Туркменистана направления – Стамбул и Москву. В конце 2019 года билеты туда-обратно в эти города стоили $168. Зато сейчас слетать в турецкую столицу выйдет $385, а в российскую $359. И это только в одну сторону. Также дорого улететь из Ашхабада авиакомпаниями Turkish Airlines, Fly Dubai и S7. Билет в одну сторону обойдется примерно в $350. Напомню, что средняя зарплата в стране составляет около 2000 манатов или всего $100. Но почему летать в Туркменистан и из него так дорого? Улететь из Турции или Эмиратов, скажем, в Узбекистан и Кыргызстан выходит дешевле в 2-3 раза, хотя в Туркменистане стоимость керосина ниже. А лететь из Стамбула или Дубая в Ташкент или Бишкек намного дольше и по времени, и по расстоянию. Меня зовут Руслан Мятиев, я редактор сайта Turkmen News и канала АНТ Хабар в Телеграме. На самом деле ответ на этот вопрос очень прост. В Туркменистане дорогие билеты, потому что кучка коррупционеров захватила авиационную отрасль. Они сами устанавливают цены, они ради своей выгоды не допускают конкуренции. Они же торгуют билетами в обход кассы. От этих паразитов страдает экономика нашей страны и ваши карманы. Досмотрите это видео до конца. Сегодня вы узнаете их имена и тайные схемы. По законам рынка с увеличением количества рейсов и появлением конкуренции снижаются и цены на авиабилеты. Например, между любой европейской столицей и Стамбулом летают десятки авиакомпаний, и билет в низкий сезон стоит $50-60. Еще на стоимость, безусловно, влияет расстояние. Чем меньше лететь, тем дешевле билеты. Но вот какой парадокс. Летное расстояние от Стамбула до Ташкента составляет 3367 километров. Самолет авиакомпании Turkish Airlines преодолевает его за 3 часа 50 минут. Билет стоит до $230. От Стамбула до Ашхабада лететь 2537 километров или 3 часа ровно, но билет на ту же дату стоит $388. Или вот еще пример. Расстояние от Дубая до Бишкека составляет 2634 километра. Самолет авиакомпании Fly Dubai летит туда 3 часа 25 минут. Билет стоит $185. А расстояние от Дубая до Ашхабада почти в 2 раза короче – 1440 километров. Самолет той же авиакомпании преодолевает его всего за 2 часа 10 минут, но билет на ту же дату стоит $418. При этом заправиться авиакеросином в Туркменистане стоит дешевле, чем в Узбекистане и Кыргызстане. А для Turkmenistan Airlines практически бесплатно, но билеты у национального авиаперевозчика стоят так же дорого, как и у турецкого. Почему полеты в Туркменистан и из него дороже в 2-3 раза? Ответ прост. Это сговор кучки туркменских чиновников, которые ради своей выгоды не допускают конкуренции и неминуемого снижения цен. От этого страдает экономика страны и пустеют карманы пассажиров. Полеты 3 раза в неделю по маршруту Стамбул-Ашхабад увеличат количество туристов в национальной туристической зоне Аваза, а аэропорту Туркменбаши принесут доходы от оказываемых нам услуг. Это строки из письма главы турецкой авиакомпании Pegasus Gülis Öztürk на имя генерального директора Агентства транспорта и коммуникаций Туркменистана Мамедхана Чакыева. Копия письма, датированного 24 октября 2023 годом, имеется в распоряжении Turkmen News. В письме глава Pegasus предлагает наладить полеты не только в Туркменбаши, но и в Ашхабад и Мары, а также запустить чартерные рейсы из Туркменбаши и Ашхабада в Анталию с перспективой превратить их в регулярные. Госпожа Öztürk подчеркивает, что между президентами двух стран имеются договоренности об открытии рейсов, а также упоминает провозглашенную президентом Туркменистана политику открытых дверей.
Даже письмо высокому человеку составили на туркменском языке, чтобы было понятно, что полеты Пегасус в Туркменистан принесут стране только прибыль, а пассажирам – дешевые билеты и удобные стыковки. Казалось бы, бери письмо и бегом к президенту с доброй вестью. Вторая авиакомпания Турции сама добровольно хочет летать в Туркменистан. Но передал ли Чакыев запрос выше или порвал предложение на кусочки в своем кабинете и выбросил в урну, неизвестно. Никакого ответа от него не было ни на это письмо, ни на все предыдущие. Переговоры между Пегасус и Туркменистаном начались около 10 лет назад. В декабре 2015 года даже было официально объявлено об открытии рейса компании по маршруту Стамбул-Туркменбаши. Однако планы сорвались по неизвестной на тот момент причине. Сейчас же она ясна. Конкуренция перекроет туркменским коррупционерам от авиации незаконный источник доходов. Turkmen-News достоверно известно, что желание летать в Туркменистан в разное время изъявляли и такие авиакомпании, как Wizz Air из Венгрии, Qatar Airways и Air Arabia, а также грузовые перевозчики MGN Airlines из Турции и GeoSky из Грузии, но разрешения им так и не дали. Из грузовиков в страну допущен только Cargo Lux, который заправляется в Туркменистане со скидкой $45. Да-да, авиакомпании выстроились в очередь, чтобы летать в нашу страну, а туркменские авиационные власти выбрали лишь одну, да еще и дают ей из небедного Люксембурга керосин по льготной цене. Приход новых авиакомпаний означает, что цены на авиабилеты неминуемо снизятся, искусственный дефицит исчезнет, а коррумпированные туркменские чиновники лишатся нелегального дохода. Конечно, Мамедхан Чакыев не единственный, кто тормозит развитие конкуренции на рынке авиаперевозок. Ключевые заинтересованные лица и самые настоящие вредители сидят в высоких кабинетах в Ашхабадском аэропортовом комплексе. Главный из них – это Довран Сабуров, многолетний начальник агентства Туркмен Хова Йоллары, не раз получавший от президента самые строгие взыскания. Агентство трясли и Высшая контрольная палата, и Генеральная прокуратура, и МВД, но чиновник умело разруливал любую проверку, щедро раздавая взятки направо и налево. Именно Сабуров и его подельники Аширмурат Галычлыев, начальник службы пассажирского сервиса международного аэропорта Ашхабада, Байрам Баймурадов, генеральный директор авиакомпании «Туркменистан», и Гуванч Абашев, заместитель гендиректора, получают огромные и незаконные доходы от высоких цен на авиабилеты. Все они пользуются протекцией Чакыева, который ранее работал министром внутренних дел Туркменистана и сохранил связи в силовых структурах. Мамедхан Чакыев даже открытым текстом угрожал начальнику транспортной полиции Бегли Аннаниязову последствиями, если тот попробует сунуться с проверками в авиацию. Возобновив международные полеты после пандемии, авиакомпания «Туркменистан» резко повысила цены. Например, в октябре 2019 года слетать туда-обратно в Дубай можно было всего за 1522 маната или $82 по тогдашнему курсу, а в августе 2024 билет только в одну сторону стоил уже 3935 манатов или $200. Но и еще больше выросли цены на самые популярные среди граждан Туркменистана направления – Стамбул и Москву. На рубеже 19-20 годов билеты туда и обратно в эти города стоили 3116 манатов или $168. Зато сейчас слетать в турецкую столицу стоит 7500 манатов или $385, а в российскую 7000 манатов ровно или $359. И это только в одну сторону. Для сравнения, билет из Ашхабада в Стамбул с Turkish Airlines обойдется в $352. А из Ашхабада в Москву у авиакомпании S7 на конец декабря можно найти варианты по 27 727 рублей или $286. Получается, что из Туркменистана в Турцию и в Россию выгоднее улететь зарубежными авиакомпаниями. Минимальная зарплата в 2024 году в Туркменистане установлена на уровне 1280 манатов или $66, а средняя пенсия у женщин составляет 599 манатов, меньше $31. То есть, чтобы пенсионерке, всю жизнь проработавшей в школе, посмотреть на голубую мечеть в Стамбуле или сходить на Красную площадь в Москве, нужно целый год не тратить свою пенсию и 1,5-2 года, если она хочет вернуться обратно.
Отметим также, что все эти расчеты произведены по рыночному курсу валют, а если сравнить по государственному, то билет в Стамбул будет стоить 2142 доллара, а в Москву ровно 2000. Из-за высоких цен на авиабилеты граждане Туркменистана ищут альтернативные пути добраться в Россию, например, через Узбекистан. Даже из Ургенча, столицы Хорезмской области Узбекистана, улететь в одну только Москву можно 4 авиакомпаниями. Излишне говорить, что при такой конкуренции цены на билеты невысоки. Но власти Туркменистана и тут поставили заслон. Людей на туркмено-узбекской границе разворачивают назад, если выясняется, что те едут в Россию. «Летите из Ашхабада», — говорят им. Но почему у туркменского государственного перевозчика такие цены? Самая крупная статья расходов большинства авиакомпаний — это топливо. Может быть, в Туркменистане аномально дорогой керосин? Скорее наоборот. Редакция Turkmen News располагает приказом Даврана Сабурова, в котором указаны цены на топливо для иностранных и местных воздушных судов. Так, в феврале 2024 года зарубежные авиакомпании заливали тонну керосина за 830 долларов, а грузоперевозчик Cargolux за 785. Та самая непонятная скидка в 45 долларов. И эти цены близкие к среднемировым. Самолеты же Turkmenistan Airlines указом президента уже много лет получают керосин практически бесплатно, за смешные 27 манатов и 74 тенге, то есть менее $1,5 за тонну. Более того, туркменский национальный перевозчик платит пилотам и бортпроводникам значительно меньше, чем турецкие или даже российские компании, и не тратит ни маната ни на аэронавигационные услуги в небе над Туркменистаном, ни на стоянку в аэропорту Ашхабада, ни на наземное обслуживание. За все это другие авиакомпании, летающие в Туркменистан, платят много и в долларах. Высокие цены на билеты в Стамбул и Дубай, как на рейсы авиакомпании Туркменистан, так и на Turkish Airlines и Fly Dubai, это результат картельного сговора между главой туркменских авиалиний Байрамом Баймурадовым и руководством иностранных перевозчиков. Мол, вы не возите дешево, и мы не будем снижать цены, а еще не допустим конкурентов. Кажется, иначе как сговором это не объяснить. Посудите сами, официальный агент туркменских авиалиний в Стамбуле, компания Хаким Туризм, предлагает пассажирам билеты из Лондона в Пекин, Куала-Лумпур или Хошимин с пересадкой в Ашхабаде всего за 323 доллара. То есть перелететь полмира с остановкой в Туркменистане выйдет на 62 доллара дешевле, чем полететь из Ашхабада в Стамбул. Напомним, это стоит 385 долларов. Но даже за такие большие деньги билеты на популярные направления нужно еще достать. Например, билет в Москву официально стоит 7000 манатов или 359 долларов. Но за такие деньги в кассах его не купить. Еще нужна шапка, но не такая, а вот такая. Хотя туркменских кассиров не раз ловили на взятках и показывали плачущих по телевидению, ситуация улучшается ровно на пару недель, а потом все возвращается на круги своя. Вообще приобрести их можно двумя способами: по старинке через кассу или онлайн на сайте Turkmenistan Airlines в мобильном приложении авиакомпании или в приложении Chapar Pay. Если делать это за несколько месяцев, то можно поймать билеты на популярное направление за номинальную стоимость. В остальных случаях в кассе или посредникам рядом с кассой нужно доплатить сверху. Например, билет в Москву стоит 7000 манатов, а шапка от 200 долларов. Но простые кассиры в этом бизнесе – пешки. Авиакассам выделяется всего до 40% билетов, часть из которых уходит по нормальным ценам. И еще часть забирает билетная мафия, и простор для махинаций у отдельных кассиров становится небольшим. Основной навар получает та самая мафия, причем в онлайне. Нужно отметить, что курс страны переходить на цифровую экономику касается и авиации, поэтому не менее 60% билетов официально должны продаваться онлайн. Здесь взятку давать некому, но система все равно часто показывает, что на желаемую дату места уже распроданы. Однако это не так. Свободные места есть на каждом рейсе, хоть на местном, хоть на международном.
Но в Туркменистане цифровизация означает, что кто-то имеет контроль над системой, что кнопочки все равно кому-то нужно нажимать. И этот человек известен. Довран Гурбанов, начальник отдела цифровых технологий авиакомпании «Туркменистан». Именно он покупает электронные билеты на подставных лиц, а потом переоформляет их на пассажиров, которые дают ему взятки. Крестным отцом билетной мафии является Гуванч Абашев, заместитель гендиректора авиакомпании «Туркменистан». Именно он контролирует систему бронирования Crane Aero. Вот как происходит дележ билетов. В самолетах типа Boeing 737-800, именно они составляют большую часть парка авиакомпании «Туркменистан», всего 160 пассажирских мест. 60 из них уходят авиакассам, а 100 Гуванч Абашев блокирует руками Доврана Гурбанова, начальника отдела цифровых технологий авиакомпании. Из этих 100 мест половину Абашев забирает себе, а 50 делит между Довраном Сабуровым, начальником агентства Туркменхова Йоллары, и Ашермуратом Галычлыевым, начальником службы пассажирского сервиса Ашхабадского аэропорта. Все эти билеты оформляют на подставных лиц. Затем выделенные им места начальники продают за взятки и переоформляют уже на пассажиров. Сами они этого, конечно, не делают, им помогают. Посредником Доврана Сабурова выступает его помощник Парахат Бердымурадов, а посредником Ашермурата Галычлыева его заместительница и одновременно любовница Мяхри Аннабаева. Естественно, эти лица билетами тоже торгуют не сами, чтобы не попасться, а прибегают к помощи знакомых и родственников. Получается два уровня посредников, через которых граждане могут достать заветный билет. Например, квоту Галычлыева помогает распространять некий житель Мары Батыр Оразов. Об этом человеке известно, что он занимается аптечным бизнесом и никакого отношения к авиационной отрасли не имеет. Однако его номер телефона 865 70 88 17 в адресных книгах записан как Батыр Аэропорт Билеты, Батыр Друг АБ, имеется в виду Ашермурат Беглиевич Галычлыев, Батыр Ашир Галычлыев и Батыр Аэропорт Зам. Этот Батыр может достать билет на любой рейс и на любую дату, только дай шапку. Такой своего рода билетный решала. Кстати, в Туркменистане мобильные номера, начинающиеся на 70 после кода 65, считаются элитными. Ими обычно владеют правительственные чиновники или люди, к ним близкие. Однако такой номер можно и купить, но стоить он будет несколько тысяч $. Как видно, деньги у Батыра Оразова имеются. Такие же схемы действуют и на местных рейсах, хотя официально цены на билеты внутри Туркменистана невысоки. Например, улететь из Ашхабада в Туркменабад или наоборот можно за 135 манатов или менее $7. Но достать билет по такой цене – большая удача. Посредники просят сверху 500 манатов, а летом, когда начинается приемная кампания в вузы, размер шапки доходит до 2000. $50 стоит и возможность лететь в первых 4 рядах самолета, но кассиры места на эти ряды не продают, их нет. За возможность сесть впереди нужно на стойке регистрации в аэропорту Ашхабада дать $50 Ашермурату Галычлыеву. Чиновники от авиации стараются в первую очередь продать свои билеты, но случается и такое, что на один рейс продали больше билетов, чем мест в самолете. Часто такое происходит на московских рейсах. Тогда в дело вступает начальник смены службы пассажирского сервиса Сахет Нурыев. На стойке регистрации в аэропорту он опытным взглядом выискивает наименее презентабельных на вид пассажиров, явно в первый раз собирающихся в зарубежную поездку. Им он с сожалением заявляет, что регистрация уже закончилась и они опоздали на рейс. Пассажиры лишь тяжело вздыхают и уходят. Иногда такого сожалеющего актера разыгрывает сам Ашермурат Галычлыев, непосредственный начальник Нурыева. Кстати, мы уже неоднократно писали о том, что в стране ощущается явный кадровый голод. Должности, которые требуют как минимум среднеспециального образования, часто занимают люди, его не имеющие, и авиационная отрасль не является исключением. Согласно должностным инструкциям, вот у нас есть копия, начальник службы пассажирского сервиса должен иметь как минимум среднее специальное образование, но у Ашермурата Галычлыева есть только школьный аттестат. Тем не менее, этот человек имеет огромное влияние на авиационную отрасль и ее кадровые вопросы.
Около года назад предыдущий директор аэропорта Шихдурды Атаев уволил Галычлыева за многочисленные факты коррупции и домогательства в адрес молодых сотрудниц, но тот, благодаря своим связям и деньгам, буквально в течение 2 месяцев вернулся на должность, а затем добился увольнения самого Атаева. На его место Галычлыев сумел продвинуть Мурата Суханбердыева, человека с энтузиазмом и способностями, но совершенно покорного всесильному Галычлыеву. Мурат Суханбердыев хорошо усвоил урок своего предшественника и смирился с тем фактом, что главный в аэропорту не он. Мяхри Аннабаева, заместительница и любовница Ашермурата Галычлыева. Ее брата Юсупа Мередалиева Галычлыев тоже устроил на работу, причем не кем-нибудь, а начальником зоны СИП и одновременно заместителем начальника зоны ВИП Ашхабадского аэропорта. Работа не пыльная, зато стабильная зарплата плюс левые доходы в долларах от элитных пассажиров. Своего бывшего заместителя Безергена Галычлыев устроил директором отеля «Лачин», входящего в авиационную структуру. Еще более представительную и денежную должность Ашермурат Галычлыев раздобыл для своего сына Ресула. Тот отправился работать представителем авиакомпании «Туркменистан» в Джидде. Своих людей расставляют на хорошие должности и другие коррупционеры. Например, Довран Сабуров в апреле 23 года устроил Мекана Союнова, 32-летнего на тот момент сына своего свояка, не абы кем, а директором аэропорта Туркменабада. Мекан Союнов – выпускник филиала Туркменского сельскохозяйственного университета в Дашогузе. Еще один родственник Сабурова, младший брат его супруги Умит Сабиров, является командиром воздушного судна в авиакомпании «Туркменистан» и одновременно заместителем начальника управления безопасности полетов и качества. Летом 24 года он принимал делегацию из университета Турецкой ассоциации аэронавтики. Сын Доврана Сабурова Шамухаммед, недавний выпускник архитектурно-строительного института, тоже сидит в аэропорту близко к папе. Тот устроил его начальником службы международных почтовых отправлений. Как видно, в системе все свои, чужие тут не ходят. Непонятно зачем, но туркменские чиновники от авиации придумали свое ноу-хау. Купить билет в Москву или Стамбул в Туркменистане можно только в одну сторону. Обратный билет нужно брать в России или Турции, причем в каждой стране их распространяет только одна компания. Агентом-монополистом в России является ITM Group, а в Турции – Хаким Туризм. Мы не смогли обнаружить коррупционных связей этих компаний с руководством авиационной отрасли Туркменистана, но наш источник заявляет, чиновники создали такую систему для еще большего обогащения. Дело в том, что туркменский манат имеет 2 курса – искусственный государственный по 3,50 маната за доллар и реальный рыночный – около 20 манатов за доллар. При покупке билетов внутри страны граждане используют манаты, а покупать билет в Стамбуле или Москве необходимо за доллары. По информации источника, эти доллары затем приводят мешками в Ашхабад, где нечистые на руку руководители от авиации меняют их на черном рынке, а в кассу сдают манаты. Разницу, если она есть, забирают себе. Но есть ли она? Те же 7 тысяч манатов в Москву – это по курсу рынка $359, то есть примерно столько же, сколько человек потратит в России. Тогда в чем проблема продать обратный билет за манаты в Туркменистане, а потом обменять их на базаре и принести в кассу авиакомпании доллары? Другой источник объяснил необходимость покупать обратный билет в Стамбуле или Москве за доллары чрезвычайной отсталостью банковской системы Туркменистана. Когда авиакомпании нужно перевести валюту за границу, чтобы, например, расплатиться за обслуживание туркменских самолетов в иностранных аэропортах, то каждый валютный перевод требует массу согласований, вплоть до одобрения президента. Якобы именно из-за этого авиакомпания «Туркменистан» вынуждена идти на разные ухищрения и полулегальные схемы. Источник говорит, что сейчас большая часть долларов, вырученных от продажи билетов в Турции или России, там же и тратится на оплату услуг по регистрации пассажиров, багажа, за наземное обслуживание самолетов и другие расходы. Но наш собеседник в отрасли эти аргументы не принимает. По его словам, Туркменистан переводит все деньги за обслуживание самолетов за рубежом без проволочек после урока 2016 года. Тогда Росавиация приостановила предоставление аэронавигационных услуг туркменскому перевозчику из-за долга в размере $220 тысяч.
С другой стороны, агенты по продаже обратных билетов у Туркменистана есть только в Турции и России, вероятно потому, что там сумели договориться о нужных схемах. В Италии, Таиланде, Малайзии и Китае, откуда авиакомпания Туркменистан тоже летает и где должна платить за обслуживание в валюте, агентов-посредников нет. Как бы то ни было, но ни в одной стране, кроме Туркменистана, практики не продавать билет на возвращение в нее и требовать покупки этого билета в стране вылета нет. Захотел купить билет Air Astana из Алматы в Лондон и обратно? Пожалуйста, покупай карты хоть из Казахстана, хоть из Великобритании, да хоть из Гондураса. То же самое и с Uzbekistan Airways, и с любыми другими авиакомпаниями в странах, где есть адекватная банковская система с единым курсом валют, развитая система покупок билетов онлайн и нормальные менеджеры. Погрязшие в коррупции руководители туркменской авиации регулярно получают выговоры, но по сути кажутся неприкосновенными. В Туркменистане давно сложилась практика, когда даже всесильное Министерство национальной безопасности сначала внимательно изучает объект перед тем, как сожрать его с потрохами. А вдруг за этим объектом кто-то стоит? Вдруг этот кто-то окажется сильнее настолько, что от него потом прилетит тебе самому? Некоторые работники МНБ умеют извлечь выгоду из такой ситуации. Например, Мухаммед Сапаров, бывший начальник 7-го отдела 4-го управления Министерства национальной безопасности, куратор авиации. Долгое время он попросту закрывал глаза на многочисленные нарушения в агентстве Turkmen Hava Yolları, авиакомпании Туркменистан и Ашхабадском аэропорту. Ему буквально заткнули рот деньгами, чтобы он не донес своему министру, а тот дальше президенту, ни об одном случае нарушений в авиации. В 2023 году Сапарова перевели на другую должность. Теперь он возглавляет управление МНБ по Ашхабаду с массой возможностей кошмарить столичных предпринимателей и госчиновников. После него куратором стал некий Ашир. Он вроде как взялся наводить порядок, но его быстро остановил министр национальной безопасности Назар Атагараев. Затем Ашира и вовсе перевели подальше, в Ахалский вилаят. Сейчас куратором отрасли является Арслан Байрыев, но он не торопится разбираться в делах авиационной отрасли, боится и ждет отмашки от Атагараева, который давать ее тоже не спешит. И неудивительно, ведь в спецслужбах говорят, что за Аширмуратом Галычлыевым, начальником службы по обслуживанию пассажиров, стоит Какагельды Чарьяр Дурдыев, советник президента Сердара Бердымухамедова. А за гендиректором авиакомпании Туркменистан Байрамом Баймурадовым стоит Довлет Ташлиев, председатель Высшей контрольной палаты Туркменистана. Рыба, которая не по зубам даже акулам из Министерства национальной безопасности. Вот так все в Туркменистане взаимообразно, вернее, взаимобезобразно. При наличии армии кураторов в МНБ, Генеральной прокуратуре и МВД, а также проверяющих в Высшей контрольной палате, никто из этих ведомств словно не замечает, что авиационную отрасль Туркменистана захватили организованные группы коррупционеров, которые ради собственных интересов доходят до откровенного вредительства. Но проверки в авиации все равно проходят. Они выявляют серьезные нарушения и даже преступления, но реакция Мамедхана Чакыева на них, как главы отрасли, просто смешна. Мы получили копию письма Чакыева о результатах выборочной проверки работы агентства Turkmen Hava Yolları. Письмо адресовано главе агентства Доурану Сабурову и датировано 12 июля 2023 годом. Вот что выявила проверка. Первое. Списки пассажиров, купивших билет онлайн, не сходятся со списками вылетающих. Это означает, что кто-то оформляет онлайн-билеты на подставных лиц, а затем переоформляет на реальных пассажиров за взятку. Этим, в частности, занимается Сяхра Ходжаева, близкая знакомая начальника отдела цифровых технологий Доурана Гурбанова. В письме подчеркивается, что Гурбанов покрывает свою знакомую. В качестве ответной меры Чакыев предлагает проверять IP-адреса кассиров, оформлявших билеты онлайн, и пассажиров, сдающих потом свои билеты. Второе. Днем 27 июня 2023 года прошла внезапная проверка работы кассиров Ашхабадского аэропорта. Обнаружилось, что они не внесли в кассу деньги за билеты на досадку.
Как пояснили сами кассиры, выписать билеты на свободные места распорядился начальник смены Сахет Нурыев, предоставив свой список пассажиров. Деньги, включая дополнительную плату, то есть взятку, он взял с них сам, но в кассу их не внес. Позже агент службы пассажирского сервиса Орас Аннагельдыев внес в кассу недостающие 650 манатов по указанию Нурыева. Сам Нурыев пояснил, что берет деньги с пассажиров, а вносит их в кассу спустя время. Согласно регламенту, приоритетным правом на досадку обладают пассажиры с маленькими детьми и вылетающие на лечение. Однако при проверке выяснилось, что на один из рейсов женщине с 2 детьми и больному мужчине не разрешили пройти регистрацию. Их билеты, внимание, порвали работники службы пассажирского сервиса, а стоимость билетов им возместили со штрафом. По указанию начальника службы Ашермурата Галычлыева вместо них на борт сели другие люди. 4. Никто не проходит регистрацию на рейс вне списка Ашермурата Галычлыева. Более того, если кассиры не следуют указаниям работников его службы, те демонстративно мешают купить билеты желающим улететь и не регистрируют их на рейс. Несмотря на очереди из желающих улететь, самолет из-за вредности и глупой принципиальности Галычлыева улетит с пустыми местами. Это лишь самые вопиющие примеры того, что выявила внезапная проверка. Но Мамедхан Чакыев по итогам всех нарушений всего лишь предложил сделать выговор Ашермурату Галычлыеву, Сахету Нурыеву и Оразу Аннагельдыеву, а также предложил наладить работу таким образом, чтобы деньги за досадку уплачивались только в кассу. И все. Туркменский рынок авиации насквозь пронизан коррупционными схемами и структурными проблемами. В нынешней ситуации ни авиакомпания, ни аэропорт не будут приносить доходы. Субсидии на керосин, вместо того, чтобы сделать билеты дешевле для обычных граждан, сейчас приносят выгоду лишь кучке чиновников. То же самое касается и недопуска конкурентов на рынок. От монополии страдает население, но выигрывают все те же коррупционеры. Однако ситуацию можно изменить, причем за короткий срок и без особых усилий. Для этого нужна лишь политическая воля главы государства. Рекомендации, которые мы предлагаем, помогут снизить коррупцию, сделать билеты доступными для людей, привлечь в страну больше денег из-за рубежа и мотивировать туркменскую авиацию наконец зарабатывать самостоятельно. Вот что нужно сделать прямо сейчас. Первое. Отстранить от работы конкретных руководителей и служащих авиационной отрасли, в отношении которых предыдущие проверки уже выявили серьезные нарушения. Дать юридическую оценку их деятельности за все годы управления отраслью. Проверить образ жизни этих людей и его соответствие их официальным доходам. В агентстве транспорта и коммуникаций при кабинете министров это генеральный директор Мамедхан Чакыев. В агентстве Туркмен Хова Йоллары начальник Довран Сабуров и его помощник Парахат Бердымурадов. В авиакомпании Туркменистан генеральный директор Байрам Баймурадов, его заместитель Гуанч Абашев и начальник отдела цифровых технологий Довран Гурбанов. В аэропорту Ашхабада, а именно в службе пассажирского сервиса, это начальник службы Ашермурат Галычлыев, его заместительница Мяхри Аннабаева и начальник смены Сахет Нурыев. Второе. Подбирать кадры в авиационную отрасль нужно на конкурсной основе и дать им возможность спокойно трудиться, а не держать людей на работе 24/7. Инициативные и эффективные менеджеры в стране есть, и их немало, но пробиться на такие должности может далеко не каждый. Это значит, что при найме нужно смотреть не на родословную кандидата, а тщательнее проверять конфликт интересов. Нет ли у человека влиятельных друзей-чиновников, которые могут его проталкивать, или бизнесменов, которым он может помогать. Но даже трижды эффективные менеджеры не смогут нормально трудиться при микроменеджменте сверху, когда по каждой мелочи следуют проверки и взыскания, когда в любой момент кто-то из органов или правительства может тебе позвонить и попросить о деликатной услуге, например, устроить кого-то на работу. Третье. Дать людям возможность оперативно сообщать руководству авиакомпаний и аэропортов о фактах коррупции или иных нарушениях, например, по горячей линии или в чате. Сейчас рабочая группа агентства Туркмен Хова Йоллары принимает граждан всего один раз в неделю, по четвергам. Чтобы донести свои жалобы или просьбы, люди собираются с 2-3 часов ночи. Горячая линия или чат должны быть безопасными и исключать возможность преследования заявителя.
В Великобритании, например, в метро, железнодорожных вокзалах и в аэропортах на каждом углу висит слоган «See it, say it, sort it», призывающий граждан к бдительности во всех смыслах этого слова. Увидел проблему – сообщи о ней, проблема решилась. Нечто такое же можно придумать и в Туркменистане, и не только в авиационной отрасли. Четвертое. Оптимизировать ключевые процессы, например, продажу билетов и регистрацию пассажиров. Цифровизация сделает покупку доступнее для людей и сократит возможности подпольной перепродажи билетов. Нужно пересмотреть ценообразование на внутренние рейсы. За официальные 135 манатов билет не достать. В конце концов, стоимость билета на самолет никак не может быть в 2-3 раза ниже стоимости поездки из Дашогуза в Ашхабад на такси. Можно подвести стоимость ближе к той, что выходит с шапкой, то есть не менее 350-400 манатов. В период летних отпусков компании по приему студентов, новогодних праздников и так далее следует корректировать цену в сторону увеличения с учетом возрастающего спроса. Эти же деньги население отдает и сейчас, но так они будут идти в кассу, а не в карман чиновников и их посредников. Практики переоформлять билет на другое имя нет нигде. Можно поменять только дату вылета или возвращения, но она платная. В Туркменистане с повышением цен следует ввести плату за переоформление билета на другое имя, например, в 50 или выше процентов от стоимости, или вовсе отказаться от этой практики. Это сделает невыгодным массовую скупку билетов чиновниками, под чьим контролем находится система бронирования. Нужен билет на другое имя? Покупай новый. Необходимо снять ограничения внутри Туркменистана на покупку билетов туда и обратно в Стамбул и Москву. Напомним, сейчас внутри страны в эти города можно купить билеты только в одну сторону, а обратный билет граждане вынуждены покупать за доллары у местных агентов. Отмена этой практики сократит возможности валютных махинаций и сговора руководителей авиакомпании Туркменистан с агентами. Кроме того, если государство озабочено оттоком граждан за рубеж, то разумнее максимально облегчить и удешевить для них возможность вернуться, а не усложнять и удорожать, как сейчас. В аэропортах следует установить аппараты для самостоятельной регистрации, что не только сэкономит деньги, но и устранит возможность манипуляций со списками на посадку. Пятое. С недавних пор билеты на туркменские авиалинии можно приобрести на популярных сайтах-агрегаторах типа Skyscanner, Aviasales и Kayak, и это здорово. Чем содержать непонятных агентов-монополистов, которые берут как минимум $25 с каждого проданного билета и сами произвольно решают, кто полетит, а кто нет, лучше за те же проценты доверить продажу билетов таким системам. Но здесь есть два важных момента. Во-первых, билеты на этих платформах продаются за иностранную валюту, а это значит, что жители Туркменистана со своими местными картами купить их не смогут. В стране существуют большие ограничения на конвертацию и онлайн-покупки. Во-вторых, ни один агрегатор, кроме Aviasales, не продает билеты по местным направлениям. Но на Aviasales цена билета из Туркменабада в Ашхабад и обратно выходит 24 369 рублей, или почти $250. Хотя в Туркменистане его официальная стоимость около $15. Шестое. Обеспечить кассиров современным оборудованием и перестать их штрафовать за технические проблемы. В кассах часто берут взятки, но не все причины зависят от людей. Ежедневно кассы Главного агентства воздушных сообщений продают билеты за наличные примерно на 1 миллион манатов для граждан Туркменистана и $5000 иностранцам. Устаревшие машинки не позволяют как следует проверять оплату. В результате во время инкассации банк выявляет подделки, ветхие банкноты и недостачу в 100-200 манатов, которая набегает из-за ошибок в расчетах. Все это кассиры покрывают из своего кармана. Современные машинки позволят им нормально делать свою работу и не искать дополнительный нелегальный доход, чтобы компенсировать штрафы. Седьмое. Проверить статус переговоров со всеми зарубежными перевозчиками, которые изъявляли желание летать в Туркменистан, и максимальное число допустить на рынок. Как мы уже говорили, конкретные намерения заниматься пассажирскими перевозками имели Pegasus, Wizz Air, Qatar Airways и Air Arabia, возможно, некоторые авиакомпании России, а грузовыми перевозками MGN Airlines и GeoSky. Аэропорт Ашхабада стоимостью в $2,3 миллиарда, способный обслуживать более 14 миллионов пассажиров в год, сейчас обслуживает менее 2 миллионов. Рейсов в нем меньше, чем в провинциальных городах соседей. Помните же, что даже из Ургенча, столицы Хорезмской области Узбекистана, улететь в одну только Москву можно 4 авиакомпаниями.
Излишне говорить, что при такой конкуренции цены на билеты невысоки. Рейсы зарубежных перевозчиков создадут в стране новые рабочие места, обеспеченные иностранным капиталом. Напомним, что международные аэропорты со всей необходимой инфраструктурой есть в каждом вилаяте Туркменистана. И последнее. Следует расширить географию полетов национальной авиакомпании. Проверка в Ашхабадском аэропорту, о которой мы уже говорили, выявила еще кое-что интересное. Просьбы людей, собирающихся с ночи, чтобы попасть на прием к руководству, и есть готовый рецепт, чем помочь туркменской авиационной отрасли прямо сейчас. Остро не хватает рейсов в Стамбул, Москву и Казань. Полеты в Казань, кстати, с лета 2024 года вообще приостановлены. Это особенно касается тех, кто хочет поехать за границу на учебу или лечение. В летний сезон не хватает рейсов по маршруту Ашхабад-Туркменбаши. Жители Дашогузского вилаята и все остальные, у кого есть тесные семейные или деловые связи с Узбекистаном, с нетерпением ждут открытия направлений Дашогуз-Ташкент или Дашогуз-Бухара. А туркменские предприниматели обращаются с просьбой летать вместо Пекина в китайские города Йиву, один из крупнейших внешнеторговых центров Поднебесной, известный как мировой супермаркет, или в Шанхай. Это лишь часть рекомендаций для решения проблем, которые лежат на поверхности. Более глубокую оценку нынешнего положения дел в туркменской авиационной отрасли, а также предложения о ее реформе, могли бы дать нанятые иностранные специалисты. Подобные консалтинговые фирмы на рынке есть. Они стоят денег, но при правильном осуществлении рекомендаций все это может окупиться в короткий срок, и авиакомпания «Туркменистан» начнет, наконец, приносить прибыль. В начале ноября президент Сердар Бердымухамедов поручил разработать новую 5-летнюю программу по борьбе с коррупцией на 2025-2029 годы. Пока ничего о деталях не известно, но многие из перечисленных пунктов в этом материале можно применить в отношении авиации уже сейчас. Вот такая сегодня печальная ситуация в авиационной отрасли Туркменистана, и такая она уже много лет. По-хорошему, на Доврана Сабурова, Аширмурата Галычлыева, Гуванча Абашева, Байрама Баймурадова и их подельников, а также на самого Мамедхана Чакыева нужно надеть наручники прямо сейчас, а вместе с ними и на бесчисленных проверяющих, кормившихся от отрасли на протяжении многих лет. За годы работы эти люди угробили туркменскую авиацию, но сами стали миллионерами. Они устанавливают заоблачные цены на авиабилеты. Они не пускают в страну другие авиакомпании, чтобы вы платили больше денег им. Дорогие друзья, хочу напомнить вам, что все наши новости и расследования выходят только благодаря вам, неравнодушным людям, переживающим за свою родину. Нас смотрят и читают в Туркменистане на самом верху, и по каждой публикации затем проводится проверка. О реальных масштабах воровства и злоупотреблений зачастую не знают даже они, и наша с вами задача – называть коррупционеров по именам и с доказательствами, подробно раскрывать их незаконные движения и схемы. Пишите нам в секретном чате Телеграма и запомните, мы никогда не раскрываем имен своих источников, а на документах тщательно маскируем все чувствительные места. Давайте вместе менять наш любимый Туркменистан к лучшему.